Боже, сегодня я возношу Тебе свои молитвы о счастье и благополучии всех женщин моего рода. Я прошу Тебя, Господи, простить всех женщин моего рода за отказ от себя, от своей женской природы, за унижение мужчин, за нерожденных детей, за богохульство и безверие, за магию, колдовство и проклятие, за все дурные поступки, сделанные ими осознанно или нет. Я прошу Тебя исцелить боль женщин моего рода, боль одиночества, боль потери детей. Исцели, Господи, женщин моего рода от боли предательства и от боли потери близких и от боли потери себя. Я прошу Тебя, Господи, исцелить боль телесных страданий женщин моего рода, боль нищеты, голода, бедности, боль изгнания и боль измен. Пожалуйста, Боже, исцели их сердца от боли неразделенной любви и от боли несправедливости и боли неверия. Я прошу Тебя, Боже, очисти их сердца от страхов, от волнений и тревог, от переживаний за нас, их потомков. Очисти их своей благодатью от обид, от разочарований, от гнева и ненависти, от злобы и зависти. Я прошу Тебя, Господи, убери из их ума препятствия на пути к женскому счастью, здоровью, изобилию и благополучию. Помоги им вступить в свою жизнь в счастливые отношения, радостное материнство, женскую самореализацию и благостное душевное состояние. Я прошу Тебя, Боже, освободить женщин моего рода от тяжелых воспоминаний, от негативных сценариев и программ, от проклятий и самопроклятий, от всякого дурного слова и глаза, направленного в мой род. Я прошу Тебя наполнить сердца женщин моего рода истинной любовью, благодатью, нежностью, истинной теплотой, прощением и милосердием. Пусть волей Твоей они обретут веру в Тебя и в помощь Твою на их жизненном пути. Да пребудет с ними вера в свою женскую силу, заложенную свыше Тобой, Боже, в свою женскую красоту, мудрость и божественность. Пусть души женщин моего рода обретут опыт семейного счастья и ощущение взаимной любви со своим супругом. Пусть придет к ним опыт верности и честности в отношениях, опыт счастливого материнства, опыт жизни в процветании и достатке, опыт красивой и благополучной женской жизни с любовью в сердце и радостью в глазах. Пусть от изначальных праматерей моего рода ко всем последующим поколениям течет женская мудрость, притягательность, красота и сила, увеличиваясь с каждым следующим поколением и обретая все большую глубину. Пусть будут все женщины моего рода наполненными, сильными, женственными, мудрыми, любящими и любимыми, защищенными и ведомыми Тобой, Боже. Да будет так во всех временах, во всех мирах и в нашем едином родовом пространстве. Да пребудет с моим родом любовь Твоя, сила Твоя, защита Твоя и воля Твоя.